Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Добрый день, дорогие друзья, руководство Ульяновской области, духовное руководство и христиан, и мусульман. Я очень сегодня рад находиться в этом замечательном городе. Этот город, в котором родились великие люди, которые на протяжении истории России обогатили ее. Я уроженец Святая Земля, Палестина. Родился в городе Газа. Там моя мама, мой брат, моя сестра, моя семья и мой народ. Город Газа – это второй город в истории. Ему почти 20 тысяч лет. В нем есть и мечети очень важные, и церкви. И была в нем третья церковь в мире. Была, да, недавнего времени. Хочу сказать, дорогие друзья, что многострадальная Россия и многострадальная Палестина, у них очень много общего, почти все общее. Но как душа России, которая приняла христианство более 1000 лет тому назад, для нее Палестина стала как родная. И даже построила город Подмосковье, называла его Новый Иерусалим. Там есть монастырь Новый Иерусалим. И там есть музей Новый Иерусалим, который несколько веков уже присутствует. И даже москвичи называют ее Палестина, которая находится в Подмосковье. Палестина, которая подарила миру мир, и ни одного дня в истории не видела этот мир. Палестина – первая кибла мусульман и месторождение самого доброго в истории человечества человека Иисус Христос, который был распят не за зло. Иисус Христос никогда в жизни никого не обидел. Никогда в жизни никому зло не делал. Он был распят за добро. Его народ испытывает все то же самое. Мы всегда за мир, за дружбу, за единство, за справедливость. Все, что в мире происходит, все угнетения связаны с тем, что люди не умеют дружить, не умеют ценить друг друга. Как я могу построить свое счастье на несчастье других? Как я могу кушать? Сказал пророк Мухаммед, саллаллаху алейхи вассалям, клянусь, неверующий в Аллаха, неверующий в Бога, трижды повторял, кто ночью поспит, сытый, а его сосед голодный. Вот как должно быть, что мы должны заботиться о соседе, о людей. Мы пришли в этом мире, чтобы сделать его лучше, добрее, честнее, более прекрасным, в котором будут жить наши дети, внуки и правнуки. Мы должны им показать правильный путь в единстве, в дружбе. Мы, палестинский народ, всегда любим Россию. В Палестине есть 2 города, где почти одни русские живут уже много веков. Это Бет-Сахур и Бет-Жала. Они носят тоже имена Сергей, Саша, Василий, Анатолий. Они говорят по-арабски. И они страдают вместе с коренными жителями многострадальная Палестина. Палестина, которая всех любит, всегда на протяжении истории всех принимала. И всегда ее душа и сердце открытые для всех. Мы верим, что справедливость всегда восторжествует. И с помощью великой России, которая Запад пытается поставить на колени, не удастся никогда никому уничтожить Россию. Россия великая, как была, так и останется. И все заговоры против России не суждено исполняться. Мы переживаем за Россию. Любим Россию, потому что если Россия не будет мира. И будет во всем мире хаос. А Россия – это гарантия мира на земле. Это гарантия стабильности,
это границы справедливости. В эти же дни, в этот день единства и согласия, праздник освобождения прекраснейшего, великого города Москва, где сегодня решается судьба земного шара. Я хочу вас всех поздравить. И хочу, чтобы у моего народа была всегда надежда. И даже ребенок, который сейчас погибает, что Бог его благословил и подарил на моей земле мир. Я свою маму не видел уже 25 лет и не могу попасть туда, в городе Газа. Я тоже человек, я не имею права встречаться со своей семьей, имею право видеть брата, сестра. Я же не железный, я же не робот. Я имею чувства тоже, как любой человек на свете. А в чем провинился я, что я не могу увидеть? И не только я, и более 13 миллионов палестинцев. Мы любим всех. И мы считаем, что Россия образец, как более 300 национальностей, образец, как надо жить, как надо дружить, как надо иметь душа, русская душа, на котором в земном шаре нет такой душа. Русская душа, который город Москва, который Наполеон Бонапарт столько людей уничтожал, захватив Россию. И когда мы дошли до Парижа, потом вернулись, сказали, все, не прощаем. Дошли до Берлина, сказали, не прощаем. Я такая душа не знаю, но она дает пример, как нужно любить и дружить. Спасибо вам всем, дорогие друзья, спасибо моему коллегу, замечательного человека Василия Анатольевича за организацию сегодня этого мероприятия. Сегодня вы можете увидеть Палестину, прикоснуться к этим святым местам, о которых вы слышали, читали. Если бы не Палестина, никогда бы не была ни одна церковь в мире. Не было бы ни один священник, ни один митрополит, ни один патриарх, ни римский папа. Каждая улица в России, каждая церковь, каждое место в России, каждая комната, где есть икона, это и есть Палестина. И поэтому, где бы я ездил в России, я чувствую, что это для меня все родное. Да здравствует Россия, да здравствует Палестина, да здравствует единство народа, да здравствует дружба между нашими народами всегда.